Доброе всем утро. Пока все спят, я бы хотела вам рассказать про камин, потому что много вопросов, откуда он, сколько стоит и кто его делал. Я хочу сказать, что делала я его сама 6 лет назад. Он сделан из бруса 20 на 40, фанеры 10 миллиметров. Вот нижняя часть, вот это вот подножье, это подступенок. Вот верхняя часть, крышка, тоже подступенок, и брус 20 на 40. Крышка откидная, там я храню подсвечники, гирлянды, всякие, в общем, предметы декора посезонные. И вот эти колонны, они тоже функциональные. То есть крышка сзади не закрыта, там полочки, сейчас я не могу вам показать, но поверьте на слово, в общем, он очень тяжелый. Вот. Облицован он кирпичом декоративным. Вот таким вот. Я не знаю, что это, ну, на гипс это не похоже. В общем, какой-то субстанции непонятной, в общем, декоративный кирпич. И приклеивала я это все на клей-монтаж. Вот. Изначально он был не покрашен, вскрыт только лаком. Бежевого цвета был кирпич, ну, как вот на этой стороне. И так простоял он 6 лет. Крышка была венги цвет, и подножье и ножки тоже венги. Но в этом году, когда я делала ремонт, уже такой цвет мне не подходил, и я решила его перекрасить. В общем, сначала собирается каркас из бруса. Если я смогу, я вставлю фотографии. Вот. А потом уже все остальное. Изначально мне нужно было рассчитать так, чтобы у меня вошел вот этот вот очаг. Я посмотрела в магазине размеры вот этого очага, и уже вот окошко я делала исходя из этого размера. Простоял у нас без очага, наверное, где-то полгода. И потом вот мне супруг купил вот такой вот очаг. Я думала, что сначала он будет у меня как портал, ну, просто такой декоративный камин. И со временем я куплю. Ну, долго ждать не пришлось. В общем, супруг мне купил. Здесь у этого камина два положения тепла, 1 киловатт и 2 киловатта. Тепло он дает. И, в общем, спасает нас во время межсезонья. Так, здесь вот есть такая кнопочка. Вот. Создается впечатление трещания дров, костра. Но эту функцию я включаю редко. Она мне мешает. Вот. И стоит там 2 лампочки внутри. И знаете, самое интересное, что если вдруг лампочки перегорают, то тепло включить невозможно. Это сравни печки. Если не затопить и огня не будет, то и тепла не будет. Также и здесь. Я не думала, что тут такой секретик есть, в общем. Так, ну полку я поднимать не буду, у меня там подсвечники стоят. Вот. В общем, все как-то так. Фрезеровку я выполняла тоже самостоятельно. У меня есть весь инструмент, которым я работаю. Здесь фрезеровка. Здесь вот фрезеровка. И по низу тоже идет фрезеровка. Вот я там кирпичик сняла, чтобы вам показать. Потом приклею обратно. Ну, в принципе, что тут рассказывать? Главное соблюсти размеры. Высота камина 90 сантиметров вроде бы. Нужно будет смотреть схему, чертеж.
Вот. Даже не знаю, что тут рассказывать. Расскажите про камин, а я не знаю, что про него рассказывать. Ну, как-то так. Работа несложная, может справиться любой. Не обязательно иметь в наличии арсенал инструмента, как у меня, допустим. Можно справиться ножовкой и шуруповертом. Все, больше вам ничего здесь не нужно. На уголки я ничего не крепила, потому что каркас достаточно крепкий за счет брусьев. Вот. Если вдруг есть какие-то вопросы, то можете меня спросить, я вам отвечу. Полка вот эта крепленная на обычные дверные петли наружные, чтобы поднималась без проблем. Вот, откидная.